Вы смотрите «Актуальное интервью», в студии Надежда Саханская. Здравствуйте. В России упростился порядок проведения комплексных кадастровых работ. Это поможет выявить и устранить случаи пересечения границ, самозахвата земель, а также реестровые ошибки. Последняя – наиболее распространенная причина, по которой садоводы не могут поставить на кадастровый учет личные участки и земли общего пользования в соответствии с законодательством. Упрощение процедуры проведения комплексных кадастровых работ в целом благотворно скажется на положении собственников земельных участков. Как эти инновации отразятся на жизни якутян, поговорим с гостьей студии Нюргустаной Пахомовой, первым заместителем министра имущественных и земельных отношений республики. Нюргустана Николаевна, здравствуйте. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, что же такое комплексные кадастровые работы? Комплексные кадастровые работы у нас проводятся в рамках 221 федерального закона о кадастровой деятельности. И в целом это комплекс мероприятий, которые проводятся в отношении одного квартала, либо смежных кварталов, которые рядышком между собой расположены, внутри которых проводится работа по постановке, по исправлению ошибок кадастрового учета в отношении земельных участков, которые уже поставлены на кадастровый учет. Также проводится работа в отношении объектов капитального строительства, то есть они также ставятся на кадастровый учет. Образовываются земельные участки общего пользования, там дороги, улицы, скверы, вот это вот все образовывается, да. Ну и основная цель, конечно же, это исправление реестровых ошибок, которые у нас. Ну и нужно отметить, что комплексные кадастровые работы 2 раза на один и тот же квартал не проводятся. Как финансируются эти работы? Комплексные кадастровые работы заказчиком выступают у нас муниципальные районы, либо городские округа. С марта 2021 года стало возможно участие в качестве заказчика органа исполнительной власти субъекта Российской Федерации. Финансирование проводится в рамках государственной программы Российской Федерации «Наполнение системы пространственных данных» и в рамках республиканской государственной программы «Это управление собственностью». И, соответственно, также они финансируются из местных бюджетов. Так? Финансирование, вообще начало этих кадастровых работ у нас в Российской Федерации началось в 2017 году. Да? У нас были пилотными районами, у нас были Республика Тыва, Архангельская и Белгородская области. Республика начала участвовать в проведении комплексных кадастровых работ с 2018 года. И, соответственно, мы проводим комплексные кадастровые работы на территории республики уже в течение 5 лет. Ну и провели отбор на следующий 2023 год, уже конкурсные отборные процедуры мы провели. В целом финансирование за прошедшие 5 лет составило 101 с лишним миллионов, да? Из них 76 с лишних миллионов – это финансирование из федерального бюджета. Из республиканского бюджета было привлечено порядка 10 миллионов рублей и порядка 5 с лишним миллионов – это финансирование из местных бюджетов. Так? Здесь нужно отметить, что вот эти комплексные кадастровые работы у нас проводились в отношении порядка 13 муниципальных районов, да, в целом по республике. И сейчас мы планируем также на следующий год проведение комплексных кадастровых работ еще в отношении 13. Да. В целом комплексными кадастровыми работами за 6 лет будет охвачено 21 муниципальный район. Ну, вкратце так, да. 2022 год – это уже, получается, год уходящий. Время подводить итоги. Скажите, какой объем работ был проведен? Ну, в 2022 году у нас за счет совместного бюджетирования привлечено порядка 60 миллионов рублей на проведение комплексных кадастровых работ. Из них 49 миллионов – это финансирование из федерального бюджета. Да? В этом году у нас самый большой объем. Да, мы проводим комплексные кадастровые работы на территории 11 муниципальных районов. В целом мы заканчиваем проведение в отношении 138 кадастровых кварталов. И сейчас ждем постановки на кадастровый учет вот этих кварталов.
Работа была проведена в отношении порядка 60 тысяч объектов недвижимости. Это как и земельные участки, так и объекты капитального строительства, кроме линейных объектов. Но наверняка от проведенных работ есть и социально-экономический эффект. Да, социально-экономический эффект мы отмечаем, ну вот как раз-таки граждане отмечают в части того, что первое, граждане не проводят самостоятельно межевые работы на территории тех кварталов, на которых проводятся комплексные кадастровые работы. Это проводится за счет бюджетов государства. Так? Социально-экономический эффект – это то, что, ну как яркий такой пример, мы отметим, что в 2021 году в Намском районе были проведены комплексные кадастровые работы, и в результате у нас в этом году в Намском районе многодетным семьям предоставлено 583 земельных участка на 70 гектарах. Да? Это практически весь годовой план предоставления земельных участков многодетным семьям. Ну и, соответственно, мы ждем эффекта проведения комплексных кадастровых работ за этот текущий год. Да? Соответственно, эти результаты 2022 года, они будут уже в 2023 году. А если говорить о многолетней работе, то в каком году был проведен самый значительный объем работ? Вот самый значительный объем работы, он вот проведен в 2022 году. Да? В целом эти работы у нас проводились 5 лет. Да? Из них за 4 года мы привлекали федеральные средства, да, в разные районы. И 1 год мы проводили без федерального софинансирования порядка 8 миллионов. Но вот самый значительный объем финансирования и самый значительный объем охватываемых объектов недвижимости – это в этом году. В следующем году мы планируем проведение комплексных кадастровых работ уже вот в 13 муниципальных районах, но там объем финансирования чуть меньше, это порядка 36 миллионов, и из них 34 миллиона – это будет федеральное финансирование. Нургустана Николаевна, а вот в каких отдельно взятых муниципальных образованиях кадастровые работы были проведены в наиболее полном объеме? Скажем так, что эффект от проведения комплексных кадастровых работ бывает только тогда, когда, скажем, очень много земельных участков расположено в одном месте, да, и если есть соответствующие документы территориального планирования. Здесь бы хотелось очень хорошо отметить опыт Амгинского района, который уже практически завершил проведение комплексных кадастровых работ на своей территории. Они сделали все населенные пункты на своей территории, то есть комплексные кадастровые работы в отношении населенных пунктов у них завершены. По итогам 2023 года мы планируем, что будет завершена работа в Намском районе, в Горном, в Оленёкском районе. И также у нас в 2022 году еще завершены работы по Анабарскому району. Там всего 2 населенных пункта, но муниципалитет за счет собственных средств эти работы провел. Давайте тогда поговорим об принятии участия в кадастровых работах. Кто может претендовать на предоставление субсидий из государственного бюджета республики, вот как раз-таки на проведение? На проведение претендуют практически все муниципальные образования, но на уровне муниципальных районов и городских округов. То есть сельские поселения, они участие не принимают. Отбор проводится только исключительно в отношении муниципальных районов и городских округов. Вот с 2021 года у нас стало возможно участие органов исполнительной власти субъектов Российской Федерации. Да? При этом при участии в комплексных кадастровых работах предъявляется требование о том, что те квартала, на которых должны будут проводиться комплексные кадастровые работы, обязательно должны быть внесены в перечень кварталов, которые утверждены постановлением правительства республики. Да? То есть муниципалитет должен заранее запланировать эти кадастровые квартала. Ну и, соответственно, требование основное и такое сложное требование – это в том, чтобы на территориях кадастровых кварталов были уже подготовлены документы территориального планирования, в частности, проекты планировки территорий. Это делается для того, чтобы возможно было сформировать плановые земельные участки. Это, допустим, если муниципалитет запланировал новое жилищное строительство, муниципалитет не смог сделать самостоятельно за свой счет дороги и так далее. То есть вот это вот все должно быть сделано.
Но получается, что и муниципалитет может самостоятельно провести указанные работы. Да, муниципалитет, собственно, может провести эти кадастровые работы, и за счет собственного финансирования у нас в целом вот за прошедший период они, муниципальное образование, проводили эти работы. У нас 7 муниципальных районов за свой собственный счет они проводили эти работы. Ну и плюс отдельно республика, как тоже заказчик, без привлечения софинансирования, мы также проводили эти работы в этом году на территории Устьянского района, да, это Селеняхский наслег и поселок Усть-Куйга. У нас с вами остается буквально пару минут. Скажите, с какими проблемами сталкиваются ваши специалисты при проведении кадастровых работ? И налажено ли взаимодействие с управлением Росреестра? Ну, основная озабоченность наших подрядчиков это в том, что, получается, население, граждане, они очень слабо подходят. То есть заинтересованность граждан в проведении комплексных кадастровых работ, она крайне низкая. Да, соответственно, они должны подойти и указать границы своих земельных участков. И есть возможность подправить свои границы вот, в отношении там, 10% от общей площади. Да. Также у нас, получается, муниципалитеты должны заранее подготовиться. То есть это они должны провести работы по территориальному планированию. Нужно подвести все работы, касающиеся адресов земельных участков и так далее. Ну и в конце исполнения комплексных кадастровых работ, это у нас основная сейчас вот проблема, это загрузка федеральной информационной системы, да, единого государственного реестра недвижимости, поэтому загрузка кварталов идет с перебоями, скажем так. Получается, появляются вот в связи с перегрузкой какие-то спорные моменты по определению границ земельных участков? Но спорных моментов, если они возникают, да, то подрядчик должен их разрешить вместе с муниципальным образованием. То есть там создаются согласительные комиссии, да, в которых, если у гражданина есть спор, он может подойти в эту согласительную комиссию и регулировать этот спор, который у него возник. Соответственно, вот эти работы, они как раз-таки нацелены на то, чтобы убрать вот эти, скажем, спорные моменты. Ну что ж, становится все более-менее понятно. Я благодарю вас, Сургустана Николаевна, за то, что стали гостьей нашей студии. И, как знаете, возможно, после просмотра этого интервью многие сделают для себя необходимые выводы. Спасибо. Ну а я напомню, вы смотрели программу «Актуальное интервью». Берегите себя и до встречи в эфире.